Ну, я тогда, тогда как-то тут стану, Сергей, ты, нет нет, резать будешь ты. Ну, потому что тот, который был главный, тот и будет резать. Да. Так, ну, прошу всех внимания, потому что это второе чудо у нас на карте, назовем его тоже. Значит, история такая. В конце мая подошел Сергей Николаевич. Он унес тут лаборатория цифровых сигнальных процессоров. Ну, те, кто был тут, вы видели? Садите, посмотрим. Можно потом потом да, не да. вот. Кто помнит, что тут было, вот, к сожалению, тоже комната, в которую заходить было, ну, так, ну удовольствие. Я бы сказал как, но ну, жалко, да, что... Ну, как сказать, не будем говорить про себя. Тут э, был пылесборник, вот, куча материалов, куча всего, которое тут никому не надо было. Ну, я прекрасно понимал, что из того состояния, в котором это дело есть, практически выйти куда-то на нормальный уровень очень трудно. Главная проблема, конечно, была, тем, что тут был старый советский подвесной потолок, убитые полностью полы. Вот. Ну вот, Сергей Николаевич сказал, ну что, организуемся все молодые и сделаем это. Вот. И ну, я сказал, в общем-то, попробуем, без никакой веры, честно говоря. Абсолютно не верил, и даже Вячеслав Павлович сказал, говорю, ты там аккуратно помогай в части всего, но если ты будешь видеть, что это опасно, бросайте это все дело. Ну, вот. ну и вот молодые люди, которые там, я так понял, все фамилии, кто что делал, записано там на доске. Вот это все начиная с июня, наверное, да? Июля. Июля. Ну, фактически, большая часть была за лето сделана. В то время, когда вся кафедра благополучно отдыхала, здесь молодежь активно трудилась. Ну, и потом, в этот промежуток времени, уже когда начался семестр, значит, вот было сделано то, что, на что можно посмотреть. И надо тоже сказать, что, ну, в рамках очень и очень щадящего бюджета. Очень щадящего бюджета, то есть в основном с использованием тех денег, которые зарабатывались как-то, так сказать, в каких-то других проектах, вот, денег особенных нет, но немножко кафедра помогла все-таки тут, чуть-чуть. Вот, так что, Сергей Николаевич, ты тут главный, давайте отрезать, а леточку дашь мне. Спасибо. И расскажешь потом всем, что тут как. Как мне ты режешь? По центру! Весок, да, тебя не знаю. Давай, И там. Я. Все? Прошу. По краю, чтобы еще раз заспокоиться. Ремонт. Ремонт да? Сергей теперь расскажи, что тут у нас. Расширение камеры будет тут теперь? Ну, я сейчас расскажу, как будет. А, -а, а, Значит, ну, вы сами видите. Кроме работ, который был сделан, поменялся полностью потолок на современный подвесной. Огромное большое спасибо нашим э, аспирантам, которые помогли с этим потолком. Дима Приступов, Володя Трандафилов, всем остальным ребятам. Огромное спасибо э, Саше Вячеславу Павловичу, которые сняли старый потолок, э, при, ну, было сделано очень много грязной работы, скажем так, мы тут ходили несколько дней в пыли, все в робе, Но мы этот этап прошли. Покрашены стены очень сильно в этом помог наш магистр Юра Заченко, который тут, ну, наверное, недели-две приходил, краску приходил, тоже, тоже летом работал, валиком, все. Ух, как? Же. Значит, потом сделали в конце концов пол, розетки, все облагородили, вы видите, жалюзи повесили. В общем, работа была проделана немалая. Значит, естественно, сюда перешло э, все то оборудование, которое опять-таки сделано все нашими руками. Значит, это все стенды, которые с использованием э, контроллеров, которые сделаны тут опять-таки на карфельре. Кроме Единственное, что тут серийное осталось, это преобразователь Сима Я сам тоже тоже с нашим контроллером. который остался с Симонсовским, все остальное, Симо Берти, который... Когда-то зарел, тоже стоит наш контроллер, он сейчас функционирует в режиме частотного векторного управления и практически готов к использованию в лабораторных работах со студентами. Вот, значит, ну, там еще один стенд по исследованию основ цифровой обработки сигнала, он уже давно функционирует, есть постоянная работа, если он будет дистанцироваться По центру здесь есть обширная такая рабочая зона, на которой можно проводить какие-то небольшие заседания, ну человек на 12-15, то есть что-то сесть, обсудить там со студентами, провести небольшой семинар там с аспирантами на кафедре. То есть это будет рабочее пространство, свободное более-менее вот оборудование на, ну, для проведения совещаний. Здесь же будет э, рабочее место Багадира Виталия Олеговича, это наш вот, аспирант первого года обучения, он здесь будет следить за порядком. И если тут будут работать, ну очевидно, что будут работать магистранты, также присматривать за магистрантами, чтобы они тут поддерживали порядок. Да все. а что тут по учебному процессу? Тут же много работ делалось. Ну, -ка расскажи, как это. Значит, ну по учебному процессу тут делались э, работы по, ну по моему курсу по цифровым сигнальным процессорам, по курсу Бориса Николаевича и по курсу Игоря, Игоря Миляновича. Как видно, компьютеры сейчас есть. Туда же добавился один компьютер, больше современный. да? Было три, стало четыре. То есть, скажем так, те работы, которые были на компьютерах, они, я так понимаю, что они будут оставаться также тут проводиться. И еще. А вот эти стенды все. Вот ходят? эти стенды это будут? Они участвуют в лабораторных работах? Как по цифровым сигналам процессорам там изучение идет? Ну, процессы измерения скорости, тока, напряжений. И также они будут задействованы в теории мехатронных систем и в автоматизации МС, которая также будут здесь происходить. Ну, я тут добавлю сейчас. Значит, ну, вы знаете, что у нас э, то, что раньше называлось системой управления электроприводами, сейчас этот курс называется, как Сергей сказал, это 0.07 аудитория. Она морально давно уже устаревшая была, и понятно, что тут э, мы потратили в общем-то достаточно большие усилия для того чтобы выйти на какой-то более менее современный уровень. Вот. и вот часть половина тех работ, которые там были, они будут делаться теперь тут. там освободится пространство, значит мы посмотрим как его правильно использовать, там мысли определенные есть вокруг этого. То есть тут будет использоваться как для работы с компьютер плюс какая-то цифровая техника то, что есть Сергея Николаевича, надо посмотреть, насколько можно Борис Николаевича у вас тут делать. На эти компьютеры становятся на новые? Да, ну тогда тут то же самое. Компьютеры эти свободные можно подключать туда. Я говорю, ваши становятся да. То, то есть тогда, вот компьютеры будут использоваться, как и говорили, для всех цифровых вещей, которые тут надо. Вот. Есть доска, есть что об... показать, это, если что объяснить. Плюс будет делаться здесь несколько лабораторных работ. Ну, в частности, здесь будет векторная частотная, с, то, которая, с нашими алгоритмами, которые можно, так сказать, доступ иметь уже прямо к, к инвертору. Здесь будет СПР Сименсовская, ее будем делать здесь. Здесь будет регулирование скорости и положения, вот там привод, та установка, которую в прошлом году сделали, вот это вот посрединке с Нордом немецким. Вот. Ну и, и будет э, работа с транзисторным приводом постоянного тока, вот тот старый, стенд, ну как старый, Сергея Николаевича, который был уже еще раньше сделан. Вот то есть, тут уже ряд, ряд, ряд работ выстроилось э, по, по курсу систем управления электроприводами. Вот. Будем смотреть, как еще можно было бы загружать эту лабораторию. Конечно, хотелось бы сюда мультимедиа еще поставить, так, чтобы это уже было совсем цивилизованному. Но это уже пока, значит, если спонсоров найдем каких-то, которые могли бы это все сделать. Ну, а вообще я просто, вот тут вы все написаны люди, которые, ну, то или иное отношение э, принимали, участвовали в этой во всей большущей работе. И я скажу так, что э, тут был момент, когда активно снималась э, вот эта вот вся верхняя часть. Я зашел, мне страшно, скажу честно. Значит, Гроха стоял на весь корпус, пришел декан. Вот, пришел декан, с, э, он же когда ну, чувствует, что что-то не так, у него энергия такая, что надо прятаться, вообще-то говоря. Увидел вас, что он сказал, Сергей Николаевич. Ну что, работает только корпус развалить. Вот, а тут да. молодые хлопцы, так сказать, работали так, что я же говорю, это я не помню, это было лето еще или да, когда? Да, да, это было да. еще лето, да? Вот, и я ему обещал, что приглашу, когда уже оно тут будет открываться, но там, не знаю, может он же сейчас приехал, он там был на комитете по госпремии. Вот. Ну вот такая вот работа была сделана тут. Я еще раз, нет возможности всех как-то отметить, я имею в виду финансово тут. Сергей Николаевич и Сережа, соберите весь список людей, которые участвовали в тебя и в тебя. Ну, мы хоть какие-то, я добьюсь, чтобы, может, мы какие-то там, ну, сделаем хотя бы там благодарности по факультету, угу. там, как-то сделаем, значит, ну, и посмотрим. По крайней мере, где-то тут отметить на нашем уровне, мы просто этих людей обязаны, потому что, ну, Приятно, что молодежь не безучастна к тому, что у нас есть на кафедре. Это для, для, я думаю, самый главный вывод, который вот из этого всего есть. Вот, Сережа, еще раз. Поздравляем вас всех. Так, дальше работаем по такому сценарию. На всех